Близко не пойдем, чтобы все влезли с кадрами. Ну, еще красивые полосочки добавились. Колоритненько. You see the smoke? Yes. Where there is smoke, it must to be a fire. Ну, принцип понятен. Нет, нужен результат. Нет уж, извините. Несколько тысяч лет назад так делали. Не, ну сейчас-то есть где-то? Да, конечно. Ну что, а вдруг война? А мы уже умеем. Да, вот когда у нас закончатся спички. Конечно. Соль, спички. Мы сразу к Килиманджаро и разводить огонь. Я думаю, будет еще дольше. О, есть. Все. В общем, мужики в деревне бездельники. Ничего себе. Мама сейчас. Да им корней не дают. Этих корешков волшебных. Вот они маются. А мы чувствуешь, Бахин, хотим, чтобы пахали. О, сейчас. Будет. Ура. Yes. Я тихонечко встаю со своей спиной. Тихонечко отхожу в стороночку. Вот. Все влезли. Ну, дальше как я костер развожу. Да. Good, nice. Okay. So this is how we do morning and evening. We light a very big fire outside. Then each and every woman, they just come with a piece of food. They burn there